Выдают, то уже оподаткована, а вот тут еще до людського пока не течли. Валера, нашу Ларису Бойко прорвало. Опять? Доброго Ларисочка, утра. добрый ранг. Выше нам, любимые. Я, конечно, знаю, что все будет хорошо, этот бюджет мы тоже выдержим. Но, блин, жаба давит, когда узнаешь, что премьер-министр за 42 тысячи меняет колесо на своем служебном мерсе. Петрович, это же мои 42 тысячи. Мои, Валеркины, Юлькины и прочих. Ну да ладно, раз для работы надо, то надо потерпим. В поиске я набью новых дырочек. Чтобы без джинсов не выпадать. Сундук бабушкину вновь меня выручит. В платье детское влезу опять. Я и босая вдалеко прекрасная, что создали министров умищи, обгоняя их мерсы несчастные на колесах по 42 тысячи. Затянуть бы на шее им галстуки, подерба... подержать бы минут эдак пять. Отпустить и сказать, да пожалуйста, и почаще бы так повторять. Лариса Бойко. Ларисочка, Гениально. прекрасный. Видишь, зранку, как вас прорвало точно.